Здравствуйте, вы на канале Ирины Воловик. Испытала классный способ избавления от кашля. Мы попробовали всей семьей и всем, в принципе, нам понравилось и помогло. Действительно, кашель быстро проходит. Для этого мне нужна бутылка боржоми. Боржоми нужно покупать в аптеке, чтобы точно знать, что не подделка. Открываем. Бутылку нужно поставить в какую-то посуду, потому что будет утечка. И нужны таблетки мукалтин, 6 штучек. Это травяные таблетки от кашля. Кстати, боржоми тоже рекомендуется от различных бронхолегочных заболеваний. Так что все нормально, никакой химии. Итак, таблетки помещаю в бутылку. Вот, потекло. Реакция произошла, бурление. Ну, это только от первой таблетки так сильно. Потом уже будет не так сильно. Все 6 таблеточек помещаю в бутылку. Бутылку я закрыла крышкой и оставляю на столе ее. У нее будет вот такая реакция происходить. Таблетки будут растворяться, размокнут сначала, затем растворяться. В общем, как растворяться, дальше продолжим. Прошло немного времени, и таблетки полностью растворились. Получается такой напиток. И, кстати, нужно крышку открыть, чтобы газы окончательно, хотя их уже там и не видно, напиток должен быть без газов. И как лечиться, как принимать. Содержимое бутылки нужно выпить в течение дня. Разделить на 3, на 4 или на 5 порций. Сколько у вас приемов пищи в течение дня, настолько порций и разделить. И перед приемом пищи за 15-20 минут порцию нужно будет подогреть, чтобы вода была хорошо тепленькой. И выпить. А через 15 минут уже поесть. Такое лечение можно давать и детям. Только брать не 6 таблеток, а 2 таблетки. Это если ребенок 5-6 лет. Если ребенок 12 лет, то уже можно как взрослому давать. Напиток не противный нисколечко. Он, наоборот, даже вкусный получается. Лечитесь и всегда будьте здоровы. Всего вам самого доброго. До новых встреч.